В Могилеве сломался автобус, но водитель решил ехать дальше. Чем закончилось? Сначала водитель услышал посторонний стук в ходовой части. По правилам, ему нужно было остановить движение, но мужчина решил иначе. Он поехал дальше с пассажирами в салоне. Через несколько километров случилось неизбежное. Водитель не справился с управлением. Транспорт слетел в кювет и врезался в дерево. Двое пассажиров получили серьезные травмы. Им потребовалась помощь медиков. Суд учел чистосердечное признание мужчины, а также тот факт, что у него на иждивении находится ребенок-инвалид. В итоге водителю назначили исправительные работы с удержанием 15% зарплаты, а предприятию, выпустившему неисправный автобус на линию, придется выплатить компенсацию пострадавшим.